Так, Дэн, мы хотим от нашей команды Украины поблагодарить вас за компанию Беавик, за ее продукт, за возможность. Подождите, ребята, Переводчик, хорошо, не забывайте. Мы очень сильно благодарим ваших родителей и всю вашу семью. И сегодня дарим вам подарки. Yeah. Я же говорила, у нас продолжение будет. <laughs> да, вот сегодня продолжение. Ага. Так. Да. Ты что, разворачиваем, разворачиваем свои коробочки. Алла, ничего. Ух ты. Ого. Да, вот таких три э, глобуса. Это

Большое вам спасибо и приглашаем все вас, приглашаем в Украину. Это дану, да? Это дану, да. Дан. Глобус дану, а это. Глобус Дану. Да. А uh, это ты. подарок вашим родителям. Ричард Перри. Uh, mm -hmm. mm -hmm. uh, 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 смотря oh. вот на, э, на этот подарок, mm -hmm. э, Можно мы хоть, э, хотим, чтобы они вспоминали свою молодость, свою первую любовь. Сюда Они поженились, когда им всего 17 лет. <laughs> And now, uh, my dad 81, эти года. Мы вас очень сильно любим. но, К сожалению, редко об этом говорим. Передавайте привет своим родителям и огромную благодарность за таких замечательных детей.

Вот от всей команды Евразии подарили uh, Круж, чай, кружку? чайную пару, oh, yeah. Yeah, yeah. Чайную yeah. пару. Your а your мы дали uh, вот такие, uh, сказали, английские ложки. Так uh, mm -hmm. <laughs> как бикардио нельзя вот такими размешивать, uh, пусть бренда mm -hmm. размешивает. Мы вас очень сильно благодарим. И еще я хочу сказать, что вот я слушала много тренеров, коучей, и все они говорили, что человек себя чувствует свободным при доходе 10 тысяч долларов в месяц. Мы здесь все возраста 50 плюс. Mm -hmm. И только компания Be Epic дала нам возможность почувствовать, как это жить с таким заработком.

Так, теперь наши лидеры О. Oh. Mm -hmm. Оксана Саприка, двойной голубой бриллиант. Это та девушка, которая по финансовому состоянию вынуждена была выехать в Германию на физические работы. able like, to work properly in her country so she had to leave her country and move to Germany yeah. and do it very very hard like unless like very amount of, was poor uh, and the uh, salary she was giving was hard like poor and she was working a lot like 24 hours seven days a week need in i know her 38 years И если у меня в сетевом где-то получалось, то у нее не получалось. Почему? И только в компании Be Epic у, нее, у нее такие шикарные результаты и по здоровью, и по финансам. У меня всегда была мечта путешествовать с ней. Она очень романтическая, она все замечает. И только компания Be Epic дала нам такую I'm возможность.

Very, very за возможности us, и то, что вы делаете мир добрее, здоровее, красивее. Please, uh, be more, better, better, better Только благодаря вам я Only начала жить полноценной жизнью. Только благодаря вам у меня э, началось меняться окружение, мысли. И у меня восхищение к вам за то, что вы такой простой, простым людям, как ваша простота, что вы доступны. Я хочу плакать, но я посмотрела на Галью, говорю, держись. <laughs> Это слезы радости, благодарности за то, что я начала заниматься любимым делом.

это хочу поблагодарить поблагодарить за за любовь, за эту за эту драйв, за эту зажигалку. живую энергию. Я благодар за помощь Отдельное спасибо Этот метод дубликации. Мы дублицируем своего наставника. А наставнику нашему тоже нужно был свой наставник. И вот мы дублицируем Галию.

И я поняла, вот вы все даете своей команде, так как вы, так вся ваша команда. Такие Дубликация. добрые, искренние. Да, Дубликация. вот этот метод дубликации. И мы это почувствовали, вот это окружение. и это Спасибо так, большое спасибо. вам. Спасибо, спасибо. Спасибо, спасибо. молодцы. Спасибо. Дорогие американские друзья, казахские, ну еще есть тут национальности всех, не, как бы они... Не... Не помню, не могу перечислить. Знаете? Осетинцы, кабардино-балкарцы, кыргызы, Дело в том, что девочки уже как бы тепло, любовь вам высказали, а я сам медработник по профессии. Как наш наставник сказала, что мы уже 50 плюс. Like, uh, completely... И потому Um, обращаюсь вó. к вам. Oh, за... Во-первых, спасибо за продукт, который для мужчин вы сделали тестостерон. Ну, раз мы 50 плюс, сами понимаем. От всех, от всех мужчин Украины вам низкий поклон, это во-первых. А во-вторых, по желанию, чтобы быстрее он к нам пришел. Потому что в Америке есть, а у нас уже как бы, ну, его хочет. Потому спасибо, что помните за мужскую сторону. Тому низкий поклон и благодарность то, что помните за мужскую сторону